Берегова лінія, клімат, розташування нашої Одеси все просто створено для того, щоб розвивався яхтовий туризм та вітрильний спорт. І про те, як ініціативна група зараз хоче продвинути цей проєкт, знову ж таки повернути Одесі славу морських воріт України, подивимось зараз у сюжеті і продовжимо, поговоримо в студії. Одеса просто створена для яхтового туризму та розвитку вітрильного спорту. Цій красуні дуже пасують біленькі яхти до її берегів та грайливого моря. Як подолати існуючі проблеми в розвитку яхтового туризму, популяризувати його і заохотити яхтових туристів заходити в Одесу частіше? Всі ці питання піднімали на заході Вітерзмін, який організувала ініціативна група небайдужих одеситів. Та клуб професіоналів, серед яких громадська організація «Арт Вайолет Студіо, художники зі студії Піч та директор яхтового комплексу адміністрації Одеського морського порту Артем Єгоров. Перше за багато часу в кают компанії яхтового комплексу Одеського морського порту зібрались професіонали яхтингу та морського транспорту. Представники влади, художники, громадські активісти, які хочуть реалізувати морський потенціал Одеси і повернути їй славу морських воріт України з багатими можливостями. Учасники виступили з ініціативами, обговорювали важливі практичні моменти, дізнавалися про 140-річну історію яхтингу в Одесі. І це лише початок діяльності, яка покликана привабити туристичні потоки внутрішнього та міжнародного яхтового спорту і туризму. У нас в гостях Артем Єгоров, директор яхтового комплексу адміністрації Одеського морського порту, та Віолета Велієва, організатор заходу Вітер змін, представник громадської організації та керівник арт-студії. Рада вітати вас у нашій студії. Розкажіть, з чого починалася ваша ініціатива? Що було поштовхом саме зараз? Такий час, здрасте. Начну с того, что с октября прошлого года яхтенный комплекс, находящийся на Моровокзале, вернулся в состав порта и был создан комплекс по обслуживанию судов среднего и малого тоннажа в составе администрации. Так как в состав комплекса входит шикарная кают-компания, предназначенная для проведения мероприятий, Нацеленных на популяризацию яхтинга, развитие яхтенного спорта, мы начали планировать такого рода мероприятия, и все участники сошлись на том, что это дело надо развивать, и определили круг людей, которым это интересно. Собрали их и на первом мероприятии как раз выявили самые насущные проблемы, и уже ведется работа по по их решению. Как вы, это, подключилась до этого проекта, започаткували как один из организаторов? Почему это вам интересно? А, ну да, как один из организаторов, на самом деле организаторов у нас четыре, безусловно, конечно, Артем возглавляет, как он специалист среди нас, вот, также Анатолий Бояльский, это вообще-то архитектор, но который также увлекается яхтенным спортом, это тоже довольно известный Алексей Шкурат. В общем-то больше известен как студия пич, студия росписи, организации, каких-то таких именно больших мероприятий, вот. И я «Арт Violet студию, это тоже в общем-то как дизайнер, флорист, но ну, а также председатель организации общественной организации продвижения. Вот, то есть вот вот такая вот инициативная четверка. как это получилось уже даже наверное сложно сказать. А вот, но э, ну, наверное начнем с того, вот например я алексей Шкурат, как вот пришли в этот проект. дело в том, что мы одни из организаторов э, в этом году должен пройти э, морской фестиваль. Вот, то есть вот, есть такая, как говорится, идея. А, на самом деле, очень как-то, знаете, вот, подумали, подумали, боже, какие, какие угодно есть в Одессе фестивали. Да? Но Одесса морской город, это прежде всего. Вот, ну, вот задайте вопрос не Одессе. Да, Одесса для вас это что? И человек скажет, это море. Это первым делом то, что он скажет. А вот морских фестивалей у нас и нет. Вот. А как говорится, яхтенный спорт э, то есть как бы яхты, ну, корабли, яхты. Э, это, ну, как когда мы вот рисуем себе картинку, это как художник, да, вот море, что мы видим? Да? Вот море, как солнце, там, горизонт и красивый корабль парусный именно. Вот. Недаром э, яхтенный спорт называется, это как бы, э, сп, это, ну скажем так, это э, как бы спорт дворя, дворянский спорт. Почему? А, потому что а, здесь действительно мы упираем, начинаем, как говорится, обращаться к, самому, к истокам, а, к истокам вообще к, значит, хождения кораблей и так далее. То есть это были что? Это были, это были паруса, вот и очень жалко, что у нас все становится все меньше и меньше этого в Одессе. Вот потому и возникла такая идея, как говорится, хорошо подумать. И, и тем более, что вот нам говорят сейчас кризисное время. Боже мой, какие яхты! О чем вы вообще, ребята, говорите? А на самом деле именно вот сейчас об этом нужно думать. К сожалению, Одесса осталась, в общем-то после отхода Крыма. Ну, в общем-то, э -э, это прекрасная площадка для внутреннего туризма, прежде всего. Люди хотят на море, люди хотят э, приехать, люди хотят отдохнуть. И я думаю, что люди захотят, как говорится, походить под парусом. А вот. То есть вот, вот потому, а вместе с тем, опять же, когда кризисное время, э люди должны именно соединяться, объединяться, и у кого что есть. У кого-то есть яхта, но, к сожалению, не имеет времени, как бы, ею заниматься. Стоянки стоят тоже, как бы, недешево. Обслуживать яхту также. У кого-то есть возможность сделать, как говорится, как говорится, ну, по всем законам и так далее, чтобы это была какая-то возможность поставить яхту на каких-то льготных условиях. Вот то, что вот может, как говорится, нам предоставить наш порт. И дети. Нам надо не забывать о детях, нужно не забывать о подростках. То есть вот они, если раньше ребенка нужно было палкой загонять домой, а теперь нужно выгонять от компьютера. Так пусть наши мальчишки лучше, как говорится, учатся вязать морские узлы и поднимать паруса. тем больше я рубила два года тому, три Серію сюжетів про парусну вітрильну школу, де діти вони з таким задоволенням навчаються цій справі, і вони вже як доросліші тих, хто да, їх з їхнього віку. Тобто, це настільки, особливо хлопці, це да. щось дивовижне, що з ними відбувається, як вони навіть відповідають на питання. Тому так я розумію про що да, ви говорите. Да, да. І скажіть, хто підтримав зараз вашу ініціативу? Е, ну, коли так, чотири організатори вийшли до людей, сказали, давайте збиратися, хто підтримав? Руководство адміністрації, в першу чергу, підтримало нас, ну, вони підтримують нас у всіх починаннях. Обратились ми в департамент культури та туризму. Тетяна Маркова також підтримала цю ідею, вона дуже радіє за розвиття туризму. І В том числе яхтенный туризм как аспект тоже интересен для городских властей. Также всем понравилось мероприятие яхтсменам, представителям различных сопутствующих организаций. Ну, в такое тяжелое время все готовы объединить усилия для того, чтобы хоть как-то поддержать. Як старожили професіонали відреагували на те, що ви саме зараз збираєтесь? Тому що я знаю, що в цих людей в них в якийсь момент було небагато віри в те, що взагалі можна відрадити щось морське в нашій, в нашому місті, як відбувалося? Да, от ми на нашому мероприяті пригласили двох докладчиків: це Віктора Глікмана і Андрія Скачика, які розповіли про ті времена, теж не легкі, можливо, коли в Одесі... существовал парусный спорт, и он был на достаточно высоком уровне. Это дореволюционное время, времена 70-х, 80-х годов, времен Советского Союза, что ярко показало то, что как бы и в наше время все возможно, если объединить усилия, и главное, если к этому вопросу будет государственный подход. На данном этапе, то есть вскрылись такие основные проблемы на этом первом мероприятии. Особо людям не хват... для, для развития не хватает проведения мероприятий, соревнований, регат. То есть они существуют, но с каждым годом уровень этих регат все падает, все меньше у нас становится участников, все меньше к нам приходит лодок иностранных в связи с проблемами с пограничным таможенным оформлением mm -hmm. все эти вопросы как бы в совокупности влияют на развитие в целом и для того чтобы как-то это решать нужно как правильно сказал один из наших коллег капля точит камень конечно нравится. никто не хочет решать их это Постоянная работа, нужно изучать документы нормативные, подавать в наши высшие органы власти, которые не хотят э, это решать, может быть даже не то, что не хотят, ну, они по знают. не понимают они важности. Не понимают. Да. Да, да. Угу. Як ви плануєте вирішувати ці основні проблеми? Які наступні кроки після того, як ви обговорили та вирахували, що це найбільш важливо? Які наступні кроки? Вернусь, як показалось, до двом самим основним проблемам, які озвучувалися, і котрих, по моєму вирішити в ближайше час, те ж самі регати, їх проведення. В этом году будет, и мы постараемся всесторонне оказать поддержку этим мероприятиям. Может быть, попытаемся найти каких-то спонсоров. Mm -hmm. Возможно, и с вашей помощью, учитывая, что мы об этом говорим, найдутся люди, которые не безразличны. И второй вопрос поднимался о том, что раньше в Одессе существовали так называемые общественные яхты. Мы со своей стороны, администрация, прорабатываем сейчас возможность каких-то льготных тарифов для лодок, которые будут вести общественную деятельность. Сейчас, вот вы говорили про выпускниках флотилий так называемых, если раньше, там, при, когда существовало ЧМП, у них было будущее, эти люди, закончив флотилии, у них были какие-то, льготы при поступлении в высшие учебные заведения, они были обеспечены работой на предприятии, на большом, то в данный момент выпускник в флотилии такой не знает, что, что ему делать дальше. Потому что ну, все считают, что яхтинг это дорогой спорт, но в то же время это трудозатратное. Така часть, як как би бы можна було цих бы молодих людей привладити, давати їм возможность трудитися, розвиватися на цих яхтах і и, и доносить эту культуру для простих одесів. Ми продовжимо цю думку. А зараз я хочу, щоб ми послухали нашого глядача, який додзвонився. Ви в прямому ефірі говоріть доброго. Доброго ранку. которые ходили в море на три часа, и мы могли бы полюбоваться. А сейчас и это недоступно. Ну, ясно, это прекрасно. Это было бы, мне кажется, это огромный был бы ваш клад и наш вклад совместный, если мы могли бы сделать его массовым и, и таким менее дорогим, то есть, вернее, ну да, менее затратным для одесситов. Спасибо дякую как можете прокомментировать? Ну, в принципе, мама, артем как раз перед этим и сказала, что вот мы хотим так? эти, да, громадские яхты. И это, кстати, было, это было, еще до революции. Вот, то есть люди обычные, одесситы могли кататься на яхтах. То есть были общественные такие вот яхты. Ну так, це это люди 9. знают, как катера. <реш> нет, не, до революции это было а, парусные яхты. Да, да, до революции, uh -huh. то есть это, это была эта культура. Насколько возможно? Зараз повернути це і чи, чи існує у вас якийсь проект дійсно бюджетних доступних варіантів для людей, щоб всі могли насолодитися яхтингом в Одесі? як ну, На даний був. момент, як я вже сказав, з сторони адміністрації ми проробляємо льготні тарифи для такого роду, як тільки вони з'являться, я думаю, що вчитувати ситуацію в страні, зараз Тяжело многим людям содержать и собственные яхты, и возможно, то есть прозвучала такая, такая мысль, что люди готовы отдавать свои лодки, допустим, на какую-либо общественную организацию, либо это будет кружок, либо профсоюзная организация. Соответственно, обычные люди, профессионалы этого дела, выпускники флотилии, смогут... Там працювати, uh, получать, Практика, uh, да? получать Практика, практику. Конечно, да. А простія Одесіти зможуть uh, uh, посмотрети на Одессу з сторони моря. Дякую. Скажіть, як ви плануєте популяризувати яхтинг в Одесі? Які стратегії, технології ви вже підключаєте, щоб донести до людей важливість цього? Mm. Ну, одна з технологій ми сьогодні здесь. Так, случайно. Вот это первое. Второе, в принципе, мы э, планируем даже, э, может быть, такое, что, в общем-то, какую-то небольшую ратифицированную школу. А затем, э, ну, как бы, с интернет, соцсети, это, по-моему, самый лучший распространитель рекламы. Вот. Ну и ко всему прочему, это вот тот фестиваль, о котором мы вам говорили. Это июль месяц, это большой морской фестиваль, вот где уж действительно можно будет рекламировать. А сколько дней он будет проходить? Три, три, три дня. И еще будет включаться этот фестиваль? А, планируется он очень масштабным, а, то есть это не значит, что это будет только... Это обязательно, конечно, будет регаты, вот, и третий день будет заключительный, именно проходить на в Норвокзале, вот, где как раз и вот яхт-клуб находится. Но кроме этого, там я пока не хочу открывать всех секретов, вокруг этого мероприятия тоже будет много чего интересного, культурного, связанного с морем. Вот, также одна из, значит, первый день это Дерибасовская, вот, это большой парад морской и в общем-то, в принципе, в этом празднике мы хотим, то есть это не день, как говорится, не фестиваль яхт, это фестиваль морской, вот и с морем связано очень многое, вот море это и, скажем так, и морская мода какая-то, да, это и прекрасные маринисты, которые у нас есть в городе, Акция это и фотографы, безусловно, а вот это и какие-то подельщики, хендменщики, скульптора это и морская кухня. Ну вот. Мы здесь и сюда любили вкусно покушать и вкусно сварить. Вот. То есть все, что связано с морем. Потому что действительно это действительно огромный пласт, это, это действительно это культура. Мы, конечно, там всегда любили и гордились нашей юмариной, но... Марина, это морской, я думаю, что это будет даже поинтереснее. Я гадаю, что это будет такой фестиваль, который будет еще больше людей привабливать из всех стран света. Безусловно, для этого все и делается, конечно, конечно, потому что нам, во-первых, интересно даже для, для тех же регат, А нам інтересно, щоб нам приходили сюди пасісні не, не, не всі свої, а кожен да, уже ті люди, які друг друга знають, да, щоб це було дійсно. Тобто ви піклося і про внутрішній туризм, і про те, щоб да, міжнародний туризм розвивався. Розумію. І скажіть, на якому ну, не на якому ми місці зараз, а якщо поєднувати все ж таки інфраструктуру інших країн, яхтових країн. Наприклад, Італія, Хорватія, Греція і нашу інфраструктуру. Чи багато нам, як багато нам треба зробити, щоб наблизитись до цього рівня все ж таки. Ну, інфраструктура у нас, нас существує. В принципі, як клуби адяскі можуть вмістити до 400 лодок, а на даний момент їх не більше 200 знаходиться. да есть конечно проблемы с содержанием этих основных средств то есть они может быть находятся не в идеальном состоянии но это они могут эксплуатироваться места для стоянки есть то есть нам сейчас нужно проводить мероприятия стараться вот как мы уже выбрали это у нас серия мероприятий будет ветер перемен которые нацелена как бы, выявить эти проблемы и решать да наметить, якийсь то путь і двигатися в этом направленні до побідного кінця. Дякую вам дуже за те, що завітали до нас. В нас залишається менше хвилини, тому я, нашого глядача, який додзвонився, прошу дуже коротко Останнє питання до наших гостей. Говоріть, ви в прямому ефірі. Говоріть, ми вас чуємо. Алло. Так, доброго, доброго ранку. День. Дуже набагато часу, говоріть, будь ласка. Быстро я говорю в двух словах. Я бы хотел задать вопрос по, такому, по такой теме. Вот это развитие яхт, ваш, яхт, клуб, все такое. Сейчас люди голые, босые, нищие. А кто содержит вот эти яхты и кому это интересно? Вот это плавание на яхтах. По-моему, первый вопрос накормить людей и так далее. А плавание Поним. на яхтах людей меньше всего, по-моему, интересует. Я думаю моим мнением, большинство одесситов в Одесской области согласны. И вот всей Украине тоже. <связать> э, дякую. Э, я ответить, ответить, Могу ответить. Коротко, если э, Понимаете, дело в том, что для того, чтобы люди не были голые боссы, э, этот город должен зарабатывать так или иначе каких-то денег. Сейчас поговорим уже о таких вещах. Да? То есть и у нас город, его нужно развивать как город туристический. Вот. У нас всегда, конечно, когда конец туристического сезона, город начинает ощущать, как приходят деньги. От, тому, от вам відповідь на вопрос. Дякую вам дуже. сподіваюся, що всі ваші ініціативи будуть підтримані. І ми дійсно побачимо вже е, влітку е, білосніжні яхти, які будуть заходити е, до нас і з великим задоволенням. Дякую, що завітали. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. До побачення.